Давай видео запишем. Как хрустит? Да. Тихо, тихо, тихо. Ну, датчик абсорбера сейчас пока не слышно. Ну, вот так держи. Вот так вот, да. То есть на скорости ничего. Выжимаем сцепление. И начинаем крутить руль вправо-влево. Вот такой вот хруст. Едем, ничего не хрустит. Вот руль кручу, выжимаю сцепление, то есть накатываю. Сейчас поворот пройдем. Пускаю сцепление. Вот. На скорости, то есть еду, такого нету, только накат. Надеюсь, слышно было.